Український колорит, весела лексика, крила ті вирази. Панція, барижня і просіл, ваша папірозочка шкварчить. Хай мені малячка скрутить, якщо я брешу. А вона просила вам передати Проня Прокопівна, що ви патлюка. Іду я за вас, не за ваші магазини. Ви здогадали, що це п'єса за двома зайцями і улюблені наші герої. 3 серпня на Андреевском узвозі поставлено пам'ятник Свириду Петровичу та Броні Прокоповні. А сьогодні вони у нас на сцене. До та не принесла. Так і скільки мені зараз же цей драний халат. Що ж, халат і халат, вислужу свою службу. І того, для дочки не хочуть зробити. Та й дуже. Що... А ти чому стоїш, ходи, давай. Та й похатила, що всі чорти що? а хати, тві, були. Кади, кади, кахи та кахи. Я як, слава богу, якийсь копало. Та да все одно. Як же мені його прийняти? Ходячи. Ні. Стоячи. Ні, сидячи. як наша мадама у пенсіоні свого любезного приймала. Ей, вімко, проси. Чого просити та пани чакли? Та ви сказали то проси та проси! — Пані лягли і просять. — Чусть імею адрекомендувати в собственнім вашому дому. Никого нету. Нет, кроме ну не прокопана душа. Мій найнижчий поклон тому, хто у цьому дому, а перед свого баба хроня прокопана. Що вона? Через пять часом. Говорю, полаю, счастья, такого раз була мило вам заряд, що вижу вас на собственном полу. Якщо мені одрекомендуйте, пожалуйста. Ну а все ж. Рекомендуємо кого Хорошого знакомого. Свіріт Петрович вам Зброю персоною. Позвольте добушки. Дуже раді. Вас ще так хвалили, дочка наша про нього поповнули. Дуже раді, просимо. Чисть і мію одрекомендувати себе. Свірит Петрович Галахвастов. Дуже, дуже радий, що бачу розумного чоловіка. Розумного чоловіка, послухати – велика втіха. Просто стой. От красного спрошу мысью. Вот смотри, депутат, вы синопро гуриного Петра был хвосто? еще ты держав? за каналом? Вы папонько, не знать как говорите? Ехня хвамилия, халах а вы как у вас хвастал привык? Да, моя хвамильна натуральная, халах А то необразованному жваковеркой. Ну разумеется. Бач, я ж сказала, что не тут. а який разумный. Вибачайте, доброді. мы люди простые и чули. Так вы, значит, не его, не те То есть по телу, как водится, но по душе, по разуму, так мы уже не так форма. Разумеется, образованный человек. Хіба разу можно его равнять до да простоты? Куды нам там? Хочу а сказать, ты ты минуташклянки. Иди сюда, иди. Mm, так будет, значит, уже термины дальше-то? Я уже вам раз говорила. Палик, мактайская. А вы все-таки целлюрня, да, целлюрня. И яхтапи. И боуза, стара уже память. Ничего, это пропляется. По простоте, значит, я, видели, ли, занимаюсь... С такими как фюрами, да коммерции разные. У меня этого дорогого деликатного товара паровицами. Пудры, лямбра, деколоны, бриллиантины. И бриллианты, господи! Я думаю, такие товары и хороший бы расстраивают. Разумеется, что не вашего. Верелки там густи, а бусерка. Э, вы, дочка, так не кажите. И на цьому товару и добрый заработок. Хе! счету денюх, позвольте доложить. Так у меня и на этот деликатный товар идет страх, то есть шеденна сила. Ну, так слава богу, у меня это деньги непереводимы. Весь хрещатик не винен. Мне уже не раз говорили мои приятели, ах, вицера, басы, маркелы, что чего, у не закупишь ты магазина на хрещатике? Так я им на черта мне тут хлопать. У меня есть благородный материал, так пущай другие торгуют. Он вот, богат. Правда. Мы очень добрый. О, мерси. Главная форма в каждом обхождении — это ученность. Ведь если когда человек учен, так ему тогда весь мир переменяется. Так где, так где, примеру, что химцы будут белые, то ему рябые. Что химцы будут тятя, то ему, <coughs> пардон, вы меня про Прокоповна, понимаете? Ну, разумеется, что разумный человек совсем иначе. Вот именно теперь все инче сдается. Бо я ж не дарма в пансионе вчилась. О, то правда, что вчилась. Не жаліли кошту, Всяких модно. И кивные у неї платья, шали, сукни. И ких квиток позаводить. Мамоньку. О, проня прага на и искус. Ведь ежели когда человек поднимется разумом выше главарской колокольни, да глянет оттуда на людей, то они ему, здаются, кажется, такие маленькие, как пацюки, <coughs> пардон, крысы. Позвольте папіроску. Куріть здорові. Ну і розуміть їже. Спасибі, я не вживаю. А от нюхати то друге діло. Аж ні стримти. Ну та й табак, аж скажу вам, у нашого дядька. Ну чорт його зна, що він кладе. Цілий день ходиш та да нюхаш кучу. Годі вам вже про вашу табаку. Позвольте і мені, папіросочку. Ну, Моє курять. Ну, ну, ну. Пардон, мені тобі тут іноде -то вагнуть. А то я своего дома забыл. Не беспокойтесь. Так, идите, прошу у вас здесь убойня, вы а помешаете мне еще продолжение, Роберт. Скалбал, посмотри, я в творчении. Можно вы покурить, парень? Так, идите, идите, кажу, От на Ідіть. идите. Ходим, бачу, не по модни. По О, позволите закурить? <клес> <клес> Ваша папиросочка шкварчить? Это в груди моей Чого? <клес> Чего? от любви. Ах, что вы! То есть тут внутри у меня такая стремительность до вас, Проня Прокоповна, что хоть крузегон готов пройти. Починайте, починайте. Ах, это ваши кавалерские насмешки. Может, по другому? У вас столько барышей. Ах, это вы пущаете критику. Я своей души Проня Прокоповна не кину лишь бы где. Разве только там, где лежит ваша душа. И больше вы ни в котором месте. А вы знаете уже, яка моя душа. Ах, Проня Прокоповна, не рвите меня как пухов, потому что видите, какой есть погибший человек. Чего ж погибший? Потому что здесь у меня завелось такое смертельное воспаление, что ошибить. Ах, когда заглянуть можно было бы ваше сердце? Чтобы вы там увидели, что золотыми славянскими буквами написано Проня. Прокоповна Серкова. Ах, а если вы ключ от вашего сердца? Да лежал бы моей души у кармане, то я бы был так счастлив, я бы каждую минуту отмыкал ваше сердце и любовался бы. По три дня не пил бы, не ел, не курил, не брился бы, отмыкал только и любовался. Когда бы это было правда, чего же и на колешке происходит? Да пусть я меня, а я бы испорчит, если брешу. <coughs> Смело же. В груди моей безумие так и кликотит. Решайте судьбу мою несчастную. Прошу вашу руку и сердце. Ой, мама моя, я так встревожена, засталась так несподеванно. Я вас, вы знаете, что вы меня не обманете, что любите. Я еще молода, не знаю с этим денег. Вы что, не верите? Так знаете же, что я решительно никого не любил. Не люблю и любить не буду, кроме вас, броня Пропоповна. Без вас вы не жительно с этим Так если бы я так сильно любил братскую икону, так вы меня, ангелы, живым было не взяли. Так тоже любите? То есть, говорю, кипяток. Ой, страшно. Не беспокойтесь, обхождение понимаю. И я вас тоже люблю, душка мой. Я согласна быть вашей половиной. Вот только спросить бы о благословении. Мамонька, папонька, господин голохвастов делает мне предложение. Не истинно. ]「Тиркаэр, тиркаэр. Что? Может, я не нравлюсь? Вороны Божьи, ну, Божьи лучше, <задивание> <задивание> что то можно? Да, что то можно? Мы лучше уже не хотим, чем про нее, высверли, Петрович. Ежели что так, докладываюсь вам низко за ваше слово. Мерси. Про другие вещи. Позвольте мне с прислать, переговорить. Хочешь сегодня? Со мной дело не станешь. Що скрині, то все промини. Все-все, аж чотири шовкові сукні, по три карбованці шин, сама платила, і п'ять пар черевиків на таких високих закаблуках. Ну, годі вам маменько! — що правда, то не гріх. От лише поки тікали ні за каблуки. Придбала на свої дочці цивірном, що пологше за каблуків, от черевики. Чого ми? Йду? За мною діло не стане. Тільки, мабуть, у нашій броні перся золотого немає. Вони ще молоденькі, тім не думав. Та де там нема? Що б позади купила. Коли є перся діти, то й міняй. Нехай ми старі на старості від потішимо з вами. А що, разве не можна, щоб поскоріше весілля? Бо я злізи, кажуть, кажуться, вгору, як довго прийдеться чекати. І я б хотіла, щоб швидше. Молодій. Ну що ж, можна і на тім тижнякомайстара. Про мене? У мене?